Вот так незвично проходит трансляция Орешка, Смотрите, как новая позиция. Ну, Но все видно для глядачев. Для глядачей. А для Орешка не совсем. Касание. Боже мой. Неужели? И другой корт. Также Сергей, Марк, Василий, Геннадий. И третий корт. Также тренирование. Но у меня вот такая, смотрите, позиция. Ее можно э, все элементарно здесь обустроить для меня. Пока так. Все это в перше, это экспериментально. Я трансляция, чтобы было видно и понятно, наглядно. Далековато я от трибуны. это может не хорошо. И не совсем. Надо мне тут перелазить. Ну, лесенку можно тоже <laughs> продумать. Ну, в общем, вот так. И тут закрепить и сетку чуть-чуть убрать. А вот. Да, аут, вот, Александр. И тут другую камеру закрепить, и будет, и другие, третьи корты, все будет видно. Подает Александр. Ну и посмотрим, давайте, как будет выглядеть наша запись. Это уже по-другому чуть-чуть. Ты смотри, как хорошо затянул в угол. Тянуть, держать, держать. Держать мяч. Александр в корт! В корт, да езжи! Камон, Александр Зубик, да езжи. Четко, но игра. И на другом у корте, и на первом Так, по всей видимости Ривна. По всей видимости, тут вера. Прием не сложился. модная. Вот, так, ну тут у меня все интересно. Благодарю за увагу. А, ну давайте как же орешка еще. Вот так я. Тут тоже на стульчике. Но ничего, может, можно. Посмотрим, как что скажут руководство, администрация, организаторы турнира. Счастливо. Эксперименты, Эксперименты продолжаются. Пока-пока.